Это у нас Тагаз Тайгер 3,2 литра. Здесь у нас дроссель заточенный, там канавка, там канавка. Вот, сейчас будем ставить. Пока металл жесткий, делали долго, стемнело. Будем ставить на ощупь. Сейчас едем смотреть. Ну да, завелась по-другому. Сейчас попробуем. Да, можно какой-нибудь кружочек дать лишний, чтобы проверить, да, наверняка. Мне кажется, я уже и не газую. А у меня свободный ход был вот такой 5 сантиметров на педали газа. А сейчас он вообще пропал. Ну да, ее гладить надо будет теперь. О, да она вообще так не ехала. Даже холодная. Ну вот у нее вот эта вот катучесть и легкость появилась. Я вот только ногу держу на педали. Даже не нажимаю ничего. Вот чуть-чуть придавил и сразу пошла. Вот, чувствуете? Да. Удовольствие, как она идет. Хотел 3,2 вроде бы, что здесь такого? Ну да. А все равно по-другому уже едет. Такая какая-то легкость появляется. Это хорошо. Вот. И здесь коробка автомат стоит, тут передачи должны короче быть. Она сейчас вот еще проедется, вообще будет нормально. Да, компьютер адаптируется. Ага. Она, по-моему, уже и на последней передаче едет, уже больше их нету. Я хотел еще, чтобы она переключилась. Все, она уже давно на последней едет. И вот только чуть приложил. Такого не было, я нажимал. Вот так, сантиметра 2-3 нажимал. А я думал, у меня педаль газа барахлит. Думал, что она это люфтом у нее, ну, не включает. Не срабатывает сильно. Не переключается? Не сразу сильно срабатывает педаль. Ага. Нет, это особенность электронных дросселей. Ну сейчас-то нету такой фигни. Ну, сейчас это лечится эндотюнингом. Что-то я не чувствую, как она коробка даже переключается. Какие у нас изменения тут произошли? Мне кажется, она веселее стала намного. Ну, вот такие обороты они и были, так она и работала. Хвосты не изменились. Нормально стало. Все, спасибо. Спасибо. Вот и все.